В общем, сегодня хочу поговорить о звуке ресиверов Yamaha. За последние лет 5 я прошел всю современную линейку, можно так сказать. Был у меня 379, 477, не было 500, но это тот же самый 400 с добавлением двух каналов, то есть 7-канальная модель. Был у меня 760 Aventage, это тот же самый 600 обычной серии. Был у меня 781, это тот же самый 800 Aventage. Не было тысячной у меня модели, сейчас вот 2000, и не было у меня 3000 модели. Но думаю, разница в звуке между 2000 не будет уж такой большой, и в принципе можно делать какие-то выводы. То есть, чтобы было понятней, хочу сказать, что ресивер в принципе можно условно так поделить на две основные части. То есть это многоканальная усилительная часть, то есть мощник, и предусилительная часть, это то есть ЦАП, DSP процессоры и то есть все, что связано с обработкой аудиосигнала. Ресиверы я вот условно бы так поделил на три категории. То есть это начальные ресиверы, 300, 400, 500. Вторая категория это 600 и 700 и их абсолютные аналоги 700 и 800 Aventage, то с добавлением передней алюминиевой панели и пятой ножки. И третья категория это топовые модели 1000, 2000 и 3000. Так, начнем, наверное, с первой категории. Что я хочу сказать о них. То есть ресиверы эти начальные, и ждать, конечно, чуда от них не приходится, так как все-таки именно мощник, усилительная часть не так уж хороша, и большие искажения выдают. Точно так же стоят слабые аудиопроцессоры, не очень хороший ЦАП стоит. В принципе, звук очень хороший. И я так думаю, что 90% вот эти ресиверы подойдут. То есть и людям не захочется чего-то большего. Но, как я уже сказал, мощность небольшая, и на большой громкости все-таки будут слышны искажения. Недавно на одном уважаемом мною канале был измерен начальный пионер, так вот там с табличкой 5 по 100 ватт. Так вот, реальная мощность этого пионера составила, ну, насколько я понял, там измерялась на два канала, 32 ватта на 8 Ом, может кто-то видел, то есть он представляет 32 ватта на 8 Ом на два канала, то есть это 64, и надо еще поделить на 5, и это, то есть, что там получается, 12-13 ватт на канал, то есть очень слабые. Ну, Yamaha более-менее указывает точные паспортные данные, но в любом случае, как я уже сказал, то есть мощность начальных ресиверов не очень велика, и слабые аудиопроцессоры, то есть вот допустим недостатки я такие бы назвал начальной категории, связанные вот именно допустим с малой мощностью. Это то, что допустим не хватает громкости тыловых каналов и центрального по сравнению с фронтальными колонками, то есть постоянно чуть-чуть, даже если добавлять, все равно диалоги менее слышны, и то есть тыловые каналы вот сейчас я уже знаю, допустим, работают не так хорошо, как могли бы работать, то есть это что по усилительной части, точно так же по части предусилителя могу сказать, что мне постоянно приходилось выкручивать тембры там высокие и низкие на полную, потому что не хватало ни высоких, ни низких. Вторая категория. Что могу сказать о второй категории? Очень, так как у меня был, как я уже сказал, и 760 аналог 600, и 781, очень я доволен этими ресиверами. Очень крутой звук, крутые стоят
процессоры, кстати, точно такие же, как и в тысячных моделях стоят аудиопроцессоры. Единственное, здесь их стоит два, а в тысячных моделях стоит 3 аудиопроцессора. Уже довольно продвинутый ЦАП стоит, хороший на 4 чипах. То есть очень качественные ресиверы, мощность на 8 Ом по 100 Вт. Там в принципе пишут, там, допустим, у 600 90 Вт, а допустим у 800 Авента же 100 Вт. Но я так думаю, 100 Вт-то они все выдают. Ну, единственное, так специально по характеристикам занижают немножко мощность, потому что внутренности у них полностью абсолютно одинаковые трансформаторы, одинаковые выходные транзисторы, силовые емкости, одинаковые ЦАПы, полностью схемотехника абсолютно одинаковая. Единственное, в 600 модели раньше не было, допустим, выхода pre-out и второго выхода HDMI. Но вот с прошлого года в 685 модели уже появились и второй выход HDMI и pre-out на 2 фронтальных канала. То есть можно повесить дополнительный усилитель и на фронтальные колонки. То есть это очень хорошо. 7-канальный pre-out особо-то никому и не нужен. Что еще можно добавить? Вот был у меня перед этим, перед 2000-м 781. Я был очень доволен его звуком, очень. И как я уже говорил в своих видео, то есть пробовал я его по схеме биампинг, и то есть звук был заметно так получше, музыкальнее звук становился. Но при всем при этом я слышал, что упрощался звук немного центральной колонки и тыловых. Мне уже говорили, что ты там услышал, ничего там не меняется. Ну, вот такой вот у меня слух, звук проводов я не слышу. А вот упрощение каналов центрального и тыловых при биампинге я все-таки услышал. И так как я больше все-таки киноман, то биампинг я на 781 не выбрал. И то есть у меня было все подключено обычным способом. И то есть вот появилась у меня возможность поменять на 2000. Я давно его хотел. И то есть никакой особенной прибавки в качестве звука я не ожидал. То есть потому как с 700 я был полностью доволен. Полностью. И когда поменял я, то есть я вытащил 700, вставил новый 2000 и подключил точно так же, как все было. Точно так же подключил все свои 7 колонок, настроил точно так же ресивер, чтобы вот пока еще у меня в памяти как играл 700, чтобы вот именно сравнить, насколько будет отличаться звук 700 от 2000. И что я могу сказать? Первый день, когда я его подключил, первая мысль была, за что я заплатил такие деньги. То есть звука не было вообще. Ну, сразу я вспомнил, что с 700 была точно такая же история. То есть многие не верят в то, что аппаратура должна какое-то время поиграть. Ну, то есть на первый день звука не было, на второй звук был плоский, ни высоких, ни низких. Ну, плоский абсолютно звук. Все-таки на третий день звук начал немного появляться. И вот я могу сказать, что где-то, ну, по моим прикидкам, после 20 часов где-то наработки, то есть уже таких серьезных изменений в звуке я не услышал. То есть звук все-таки появился. Но что я могу сказать? Разницы в звуке между 700 и вот новым 2000 я практически не услышал. То есть в кино разницы не было вообще никакой, абсолютно, если брать именно звук по колонкам. Единственное, что я так понимаю, все-таки вот эта предусилительная часть работала лучше. То есть тут ЦАП как бы более качественный, как я уже говорил, 3 аудиопроцессора, и более качественно заиграл у меня сабвуфер, так как там усилитель все-таки свой и встроенный.
То есть я все-таки это связываю с более качественной работой все-таки предусилителя части. Стал более плотный бас, и он стал чуть-чуть поглубже. Повторюсь, опять же, точно на тех же настройках и на том же самом сабвуфере, при том же самом подключении. В остальном, вот в семиканальном, на 7 каналах подключенных разницей, как я уже сказал, ну, она появилась небольшая, но она была настолько мала, что, в принципе, я даже и заострять на этом внимание не буду. То есть, что-то там расхваливать, что там что-то особенное появилось. То есть, разницы вот с 2000 с 700 в кино, ни в кино, ни в музыке я не услышал. Единственное, что заметно прибавилась мощность. Мощность именно связанная с тем, что он спокойно раскачивает не только вот 7, но и 9 колонок. Я потом к нему подключил. Такое впечатление, что он их совсем не чувствует. То есть абсолютно спокойно он их раскачивает. Что еще хочу сказать. Вот точно так же задавались мне вопросы по поводу того, куда теперь такая громкость. Дело-то ведь не в громкости. И я, наверное, кого-то удивлю, если скажу, что даже самый начальный 300 будет, по сути, не намного-то именно в громкости уступать вот 2000-му. Громкость у них практически будет одинаковая. У них даже шкала заканчивается одинаково на плюс 16,5 децибелов. Другое дело, что 300 эту всю громкость уже будет выдавать сильнейшими искажениями, а здесь, то есть, ну я вот пробовал делать до минус 10, дальше страшно, но искажений никаких нет. Опять же, на малой громкости звук, очень такой плотный, хороший звук, и то есть на малой громкости он лучше контролирует акустику и намного приятнее стало слушать. То есть такая аппаратура все-таки берется никак не для того, чтобы громче слушать музыку, а для того, чтобы именно качественнее ее слушать. Лучший контроль акустики, больше мощности. То есть, но, как я уже сказал, разницы вот эта вся мощность только для раскачки дополнительных каналов, а по сути вот в обычной комнате она не пригодилась, и качество звука особенно я никакого не услышал. Это вот после где-то ну, побольше недельки я его послушал, по пару часов в день. Но я же брал с прицелом на что? С прицелом на то, что я подключу 7 колонок и фронты все-таки я зацеплю по биампингу. Как то, что я не смог сделать с 700 из-за упрощения в кино. Подключил я фронтальную акустику по биампингу. И да, немножко улучшился звук. Звук улучшился. Не могу сказать, что появилось там больше высоких или больше низких. Просто улучшилась сама проработка. Звук стал другой. И тут как будто не случайно под одним из моих видео мне посоветовали послушать там кое-что из Pink Floyd. Я сам такую музыку не особо слушаю, но включил послушать. И вот здесь уже все-таки я услышал вот эту вот разницу, которую все так долго ищут. То есть я, насколько я перебирал ресиверов, я никогда в общем-то не встречал такой огромной разницы, вот что пишут небо и земля, не было. Вот здесь все-таки эта разница появилась, я услышал. То есть я потом послушал еще несколько композиций, там что-то из джаза, инструментальную музыку. И вот она, да, вот разница именно при подключении по биампингу фронтальной акустики дала о себе знать. То есть звук поменялся, и я не могу его описать, что случилось. То есть изменилась сама подача полностью всего диапазона высоких, низких, средних. Звук стал более живым звук стал. Вот именно теперь я стал понимать, почему все-таки аудиофилы слушают там джаз, блюз.
они вот именно и выслушивают вот эту живость звука. То есть то, чего при обычном подключении не было, тут появилось. И то есть я могу сказать, что и в 600 и в 700 тоже можно было мне это сделать. Но так как я уже говорил, что я все-таки больше киломан, и мне это не подходит. И то есть, да и в данном случае, хотя я это все услышал, то есть в дальнейшем я все-таки все равно не буду такую музыку слушать. И то есть вот это улучшение, в принципе, мне то есть показало, что вот гонимся за более качественной аппаратурой, а вот это улучшение это все-таки произошло на тех жанрах музыки, которую я слушать никогда не стану. Что еще я хотел бы добавить ко всему этому? В общем, в принципе, сейчас, ну и более, конечно, все-таки предусилитель в этом ресивере, ну чуть-чуть, конечно, улучшает звук, так как фронты у меня подключены, остались по биампингу, как я уже сказал, чуть-чуть более лучший контроль сабвуфера, то есть сейчас, да, я могу сказать, что прибавку и даже в кино я получил, то есть звук, конечно, вырос, но не намного. И если вот из всей этой линейки брать, то, допустим, я бы вот назвал на данный момент оптимальной моделью цена-качество, это, конечно, сейчас это 685 модель, стоит она в районе 50 тысяч, и то есть звук уже практически на уровне вот топовых ресиверов. Есть все функции, биампинг, два выхода HDMI, то есть преаут на фронтальную акустику, вход фонокорректора, как я уже сказал, очень хороший ЦАП, аудиопроцессоры точно такие же, как в тысячных моделях, то есть вот на данный момент я бы, конечно, назвал, а тысячные модели, ну, можно покупать, конечно, тем, кому нужна там большая мощность, или вот как я просто хотел, вот он мне очень нравился, я просто хотел, появилась возможность, я купил. Но такой грандиозной прибавки в качестве звука вы не получите, не будет никакого. Вот именно если брать между 600 и 700, допустим, и вот тысячными винтажами, никакого неба и земля не будет, то есть многие опять могут сказать, что я там чего-то не слышал, но я говорю вот именно как я услышал и как оно есть. То есть, ну, наверное, на сегодня все. Спасибо всем. Пока.